Всем большой привет! Я уже первый день, как хожу в школу, я тоже снимала видео. Сейчас мы вас установим. Ой! падает. А, ну, помните, у нас очень-очень-очень холодно так. Вот так вот я вас поставлю. Катюшу я буду одевать как на улицу, наверное, потому что у нас очень холодно. М -м -м. Я, видите, даже закутала одеялко, но у меня лежала вот так. Вот сейчас она еще очень даже тепленькая, но было очень холодно. На ней перчаточки. Я их держу на резиночке, потому что они с ней слетают. Сейчас мы их одевать не будем. Катенька у нас спит. Мы ей оденем вот этот маленький памперсик как он на ней смотрится так и не говорите мне то что я ее одеваю как на улицу я хотела с ней сейчас пойти гулять и взять трафика но обломалась на ней кстати помпер с уточками если видно обломалась потому что у нас идет вообще на улице просто не знаю как холодно и уже как на зиму можно одеваться. Сейчас вообще жесткий дубак. Мне кажется, снег скоро выпадет, слякать будет. Вообще М -м -м -м. на кровати у Катюшки у меня, как всегда, бардак. Я у нее кроватку, кстати, покажу, покажу, как у меня все устроено теперь внизу, как она спит ее кроватку. В общем, сейчас мы снимаем памперс. Вот так. Вот у него такой памперс был. Он уже такой. Кстати, полный памперс. Мы его на помолку умираем. Так, одеваем вот этот. Памперс этот намного меньше, чем чем этот, чем вот тот, который на ней был. И он ей просто очень, очень, очень подходит. Как будто вот прям, знаете, в каких магазинах продаются памперсы на Бэби, Бон, Бэби на Бэби Анна. Те на Бэби Анна были редко, потому что они Бэби Анна Бэ почти всегда по сути никак вот но вот мне всегда больше нравится бон вот смотрите как он на ней смотрится немного лучше чем тут так с первым делом мы одеваем сначала распашоночку розовая распашоночка у нас Катька у нас сейчас спит сладким сном и даже не просыпается. Хотя, когда я ее придеваю, она просыпается грустно сразу, потому что я просыпаюсь, меня передевают. Она не рада этому. И, наверное, я в следующем видео сделаю обзорчик. Ну вот, знаете, у меня этот стол. Я ей же переменила здесь поминальные столики, я изменила опять потом изменила то, что лежит наверху, вообще все здесь поменяла. Ну, скоро еще раз будет видео о том, как я, о том, что -то с моим пеленальным столиком. на памперской будке сразу становятся маленькими это замечательно знаю понимаю так дальше мы одеваем штанишки на резиночку нашу потому что очень холодно я вот не понимаю в одном видео точнее Малфред. Я видела то, что она говорит, ну, когда она собиралась первый раз снимать видео на улице. Это влог с Мирочкой. Ну, третий. Сейчас, извините. Ой. Осторожно. Она сказала, что у них жуткий дубак. Ну, хотя... В комнате, да. Хотя Мирочка была одета в распашонку, в боди и в сапоги. С носочками а ножки были открыты вот это меня волнует то что холодно и ножки открыты у, меня вот, у нас реально холодно я хожу футболки сейчас кофту один просто неохота сейчас ее одевать лень. лежит на полке далеко, теплая. вот и она у нее одета так легко. Я катюшку так одеваю только на ночь. Ну, конечно, в тапочках. Таких вы видели, их мягкие, они такие без подошвы. Пинеточки. Я, их, я ее одеваю только из-за того, что возле ее кроватки стоит обдеватель Я его всегда включаю. Я вам даже покажу, где он находится. И она под теплым одеялком. Только из этого, в принципе, я ее одеваю вот так вот, как она одела мир в холод. Катюша проснулась. Кто у нас проснулся? Катя проснулась да? Да. насос. насос. Все так и мы ей одеваем наш чепчик переодеваем шапочку всегда под шапочкой одеваю чепчик, потому что шапочки вот эта шапочка например не закрывает ушки и так на голову только чепчик у нас прикрывает все остальное Дальше мы одеваем мою любимую, любимую кофточку. Я ее обожаю. Но ее мама еще не до конца довязала. Она еще молнию мы уже купили. Осталось ее только приделать. И кофточка будет готова. Катюшки она тоже нравится. Сейчас я вам ее покажу хорошо. кофточка у нас завязывается на возле шейки нам веревочках. И у нее еще нету молнии, или мы приделаем пуговичку, или приделаем. Мама, наверное, хорошо было видно. Я очень надеюсь. Вот. И здесь должна быть еще замочек чтобы было вообще тепло. Так, я на Катюшу одела памперс, колготочки, теплые носочки, штанишки, распашоночку, кофточку, чепчик и шапочку. Так вообще можно одевать... Здесь у меня вот висит. Можно одевать на улицу, но Катя, так как она сейчас болеет... Вот, и вот она, вот она. И как сказать, болеющим, конечно же, надо детей тепло одевать. Ну, я ее, конечно же, тепло одеваю. И у меня еще есть костюмчик вот такой, но он сейчас на Бебе Аннабель. У меня здесь сидит кукла. Он очень подходит. Я купила недавно. Здесь овечка очень милая, мне понравилась. Вот, и вот такая шапочка еще. Вот, я потом она были переодену. Вот в этом чемодане у меня все вещи достойные хранятся. Так как с мы не выходим на улицу, я ей не одеваю. Пока что там уличные вещи лежат. То есть всякие штанишки, костюмчики зимние, теплые очень. А так, а вон там в этой штучке лежат вещи домашние. Mm. Так, сюда вам смотреть не надо. Сейчас мы с вами качу, катюшку нашу. Э, помоем ей ушки носит глазки. И на этом видео я закончу. И сразу же в следующем видео у нас будет уже обзорчик на наш опять же пеленальный столик. Ну и не только. Сейчас подождите 5 минуточек. Даже секундочек. Чепчик завязала так. Смотрите на узел. Почушка опять плакает. Так, сейчас я... Вот, развязала. Я и снимаю чепчик. И теперь Катюшку мы посадим. Вот так вот. Вот. Я сейчас все сняла. Расти. Ну, и чтобы она не мешалась на модели. Я взяла водичку. Печеную обязательно и ватную палочку. Опять же, мы открываем, макаем туда нашу палочку. Хорошо, чтобы она была прям мокрая, не сухая, не вообще просто прям чтобы с нее текло. Текла, ну вот я ее намочила. И сейчас мы теперь... Ой, я вас неправильно держу. Ладно, а теперь мы начинаем с уш. Ушки у нас, сейчас мы Катюшку повернем, Муж... ушки мы с внутренней стороны вытираем. Вон там, вот на этих зверинках, а вот так вот. И с, внутрен... с этой стороны также. Это я делала каждый день, просто вам еще не показывала. Дальше глазки. Тоже палочкой можно. Вот так вот. Видите, у нас уже палочка не супер чистая. Мы также глазки закрытые, Закрытые должны вытереть. Так. Ой, глаза и я же напугалась так что я вам показываю все мы это вытерли теперь же носик все извилинки обязательно вытираем и последнее это ротик ротик мы вытираем губки тут вытираем тут вытираем и внутри там внутри у нас чаще всего засоряется, вот видите. И там надо обязательно каждый день прочищать. И последний раз мы это все проходим еще раз сухой, чтобы все это вытереть. И все. Наверное, на этом я видео закончу. Пока-пока. С вами была я, Настя, и наша Катюшка. В следующем видео вы увидите новый пеленальный столик и как Катюшка у нас спит. Пока-пока.